Зря браслетами не брецай. Я их слышал, я не взгляну. Знаешь, как языческий царь объявлял другому войну? Говорил он: иду на вы, лик мой страшен, а гнев глубок. Одному из нас видит Бог не сносить в бою головы. Я не царь, а на вы иду. Непрекаян и обречен, на озноб иду, на беду, не раздумывая ни о чем. Будет филин ухать в бору, будет изморозь по утрам, будет зарево не к добру, строки рваные телеграмм, встреч оборванных немота, ревности сигаретный чад и заброшенная верста, где олени в двери стучат. Будет ветер сухим, как плеть, будут набережные пусты. Я заставлю камень гореть и сожгу за собой мосты. Высшей мерой меня суди, высшей правдой меня суди. И меня ты как смерти жди, и меня ты как жизни жди. Я стою у темной Невы, у воды глухой и слепой. Говорю я, иду на вы, объявляю тебе любовь.